и начинает работать в полную силу. Ну и топочка опять у нас заполняется огнем практически полностью. Печь работает очень красиво. А цену на этот и другие отопительные приборы, а также инструкции по установке и эксплуатации печей вы можете получить в сети наших розничных магазинов «Про камины». Сегодня мы снимали в поселке Первомайская, улица Советская. Дмитрий, не напомните, где находится? Советская, 29? Советская, 29 на территории «Стройудача». Меня вы всегда можете встретить на улице Софийская, дом 8, корпус 1, строение 4. У нас там тоже большой ассортимент печей. Единственное, что пока что дымоход не подключили, все-таки бизнес-центр рядом стоит. Подписывайтесь, ставьте лайки, не забывайте про колокольчики, подписывайтесь на нашу группу ВКонтакте, там сейчас часто начали выходить статьи интересные по тематике каминов. Не забывайте про колокольчики и с теплом для вас, Владислав.